Ребят, всем привет! Сегодня будет от меня не совсем стандартная рекомендация, но я очень зарядилась миссией ребят, поэтому приехала в Академию будущего ХОТ на Большой Печорской 40. Давайте посмотрим, что же там. Академия будущего дает крутое дополнительное образование как для детей, так и для взрослых. Кстати, занятия могут проходить в онлайн и офлайн форматах. Ребята обучаются программированию и информационной безопасности, 3D-моделированию и дизайну, робототехнике, и даже есть направление профориентации. Особенно мне понравилось, что здесь есть шахматы, и ребята могут познать азы игры королей и стать истинными гуру этой благородной игры. Академия ХОТ специализируется на всестороннем развитии ребенка и приобретению навыков для будущей профессии.